Старый клен, старый клен, старый клен стучит в окно, приглашая нас с тобою на прогулку. Отчего, отчего, отчего мне так светло? От того, что ты идешь по переулку. Снегопад, снегопад, снегопад давно прошел, словно в гости к нам опять весна вернулась. Отчего, отчего, отчего так хорошо? От того, что ты мне просто улыбнулась. Погляди, погляди, погляди на небосвод, как сияет он безоблачно и чисто. Отчего, отчего, отчего гармонь поет? От того, что кто-то любит гармониста.